Кинокомпания Universal представляет Угадай, кого? Вуди и его друзей в фильме «Разыскивается дятел». Режиссер Пол Смит. Художники Лес Клайн, Эл Коу. Автор сценария Делтон Сандайфер. Композитор Кларенс Виллер. Продюсер Уолтер Ланц. Разыскивается. Прошу прощения, мистер. Ого, какой же ты противный. $1000. Признайся, ты вел себя очень скверно, не так ли? $2000. Как тебе не стыдно? Ух ты, 5000. Должно быть, этот малый с отличием закончил университет пакости. Вознаграждение за всех дятлов вместе 25 центов. 25 центов. Это же оскорбление. Заставляет чувствовать свою неполноценность, как будто ты никому не нужен. Вот так-то лучше. О! Ха! Мой портрет! Вред Маккляузи. Вознаграждение за поимку $5000. Ха-ха-ха! Сразу ощущаешь себя полноценным, как будто ты действительно кому-то нужен. Что это? Вознаграждение за дятлов $25 000. Такую сделку я не могу упустить, правда, сахарная копытца? Даже если она вполне законная. Стой, незнакомец! Ты в округе не встречал дятлов за $25 000? Встречал, но стая полетела туда. Сахарная сосна! Моя любимая еда! Вауи! Следуй за дятлом! Эй, тупица! Немедленно вернись! Ты же не Пегас! Все кончено, Вудпекер, выходи! Ну нет, тебе придется выкурить меня отсюда. Верно, как это я сам не додумался. Не забудь, ты нажмешь на ручку, когда я скомандую «Готово». Понял? Когда ты скомандуешь что? Готово! Я спускаюсь за ним. Опускай меня аккуратно, и на этот раз не сядь в калошу. Извините, прикурить не найдется. Иди принеси ружье. Ну сделай же что-нибудь, тугодум несчастный. Спасибо. Может, партию в теннис?
Не меня, дурак! Дятла! Вы меня звали? Может, еще разок попробуем? Если ты думаешь, что я снова высуну голову, ты спятил. Понял? В конце концов, на чьей ты стороне? Мы на стороне закона и порядка. Ты арестован, мистер Вред Макляузи. Конец.